мои. Вот. Сейчас покажу, что сделал, что получилось. Получается, зашпаклевал пороги, подготовил под покраску. Вот. Решили нанести резинную битумную мастику на сами пороги, на нижнюю часть и боковую. Как бы получается что-то типа раптора. Вот. Сейчас подождем, когда засохнет. Наверное, сегодня даже оставим до завтра, пускай подсохнет. Потом, получается, швы, вот где была бумага наклеена, маленько пошкурю, наверное, и попробуем задуть в цвет арки и пороги. Сейчас покажу, что получилось. Так, ну вот что у нас получилось. Так, пороги мы... Так, что это? Пороги мы... На пороге вот мы нанесли мастику. Ну как мастика, да, с баллончика. Вот у нас швы. Получается стыки сварные. Как бы вот так вот получилось, что зашпаклевал, закрасилось. Думаю, в цвет после краски вообще будет сложно отличить. Кто в этом не разбирается, наверное. То, что это были мененные пороги. Напоминаю, что я их менял первый раз в жизни. Тут у нас вот так вот получилось. Тут какие-то поры, правда, получились непонятные на углу. Но я думаю, завтра подсохнет. Попробую подшкурить, если что, подкраситься. Загрунтуется, там, может. Чтобы пор не было, покрасивее было. Особо-то красоту не пытались сделать, а чтобы нормально походило, ничего не сломалось. Вот такие пороги. Тут тоже... Так, тут получается тоже дырочка была. Зашпаклевал, вот загрунтовал. Да, дальше не знаю, что делать, как вот это место. Тут знаю, что красят, когда, допустим, делают арки, ремонт, туда по ребру жесткости проходятся. Как бы это делают переход. А тут вот это место, конечно, я не знаю, что с ним делать. Ну, что-то попробую. Покрасим, положим лак, не знаю, попробую полирнуть, может. Не сильно будет видно. Вот так вот. Что у нас вышло? Там с той стороны тоже такая же история. Тут тоже вот все задули мастикой. Это вот светло-серенькая, это грунт, а темно-серая это уже мастика. Тут у нас тоже вон порожек так. Ну, мне даже нравится. Думаю, на своей машине тоже что ли так сделать. Вообще получилось клево, мне нравится, как получилось. Так что можно не бояться делать свои пороги, варить на собственной машине. Снизу вообще красота, мне нравится, как заводские, блин. Как навье. Ладно. Потом буду красить, сниму, покажу, что получилось. Тут тоже арочки надо будет красить. Сейчас шкурнется маленько. Риска набьется, и это будем завтра, наверное, будем искать краску ближе к цвету похожую, и что-то будем пытаться красить, делать. А еще внутри тоже вот пошла коррозия. Гнилья как бы нету, но ржавчина. Тоже зачистим и просто черной мастикой битумной задуем все по низу. Тоже как бы по низу изнутри. Тоже вот на точечке все собрал. Тоже сделаем мастикой. Ну все, до следующего видео.